Я врач с более чем 36 годами практики. За это время я видел тысячи людей, сотни судеб, и, если честно, ничто так часто не тревожит пожилых, как утренний кашель со слизью. Казалось бы, что в этом страшного? Прокашлялся, отхаркнул и живи дальше. Но поверьте, за этой привычной мелочью скрывается не просто возрастное изменение, а важный сигнал организма, который нельзя игнорировать, особенно после 60 лет. Я расскажу, почему это происходит, как это связано с нашим дыханием, сердцем и даже с душевным состоянием. И самое главное, как можно мягко и естественно остановить этот процесс, не прибегая к лекарствам, которые часто лишь заглушают симптомы. Вы знаете, с возрастом тело начинает разговаривать с нами иначе. Оно уже не кричит, как в молодости, оно шепчет. И если научиться слушать этот шепот, можно предотвратить очень многое. Я часто говорю своим пациентам, кашель у пожилого человека – это не болезнь, это сообщение. И вот что важно понять. Если каждое утро вы откашливаете слизь, значит ваш организм пытается очиститься, но что-то ему мешает сделать это до конца. Однажды ко мне пришел мужчина, ему было 68 лет. Он сказал: «Доктор, я каждое утро кашляю, как будто прожил ночь в дыму. Что со мной?» Мы начали разбираться, и оказалось, что его легкие не больны, сердце в порядке, но в организме накопилось то, что он годами не замечал – хроническое воспаление слизистых, о котором он даже не догадывался. Он жил с ним как с соседом, привык, не обращал внимания. А ведь именно такие мелочи медленно подтачивают здоровье. А сейчас я расскажу то, что многие недооценивают. Слизь – это не враг. Это защитник, который день за днем старается вывести из нас все лишнее – пыль, микробы, токсины. Но когда она появляется постоянно, это уже знак, что организм застрял в состоянии защиты, не успевая восстановиться. И если ничего не менять, с годами кашель становится все сильнее, дыхание тяжелее, а усталость глубже. Я видел это сотни раз. По моему опыту, именно в этот момент человеку важно не искать чудодейственную таблетку, а понять: тело просит помощи, но мягкой, природной. Ему нужно немного внимания, немного заботы и, самое главное, осознание, что здоровье после 60 – это не случайность, а результат правильного отношения к себе. Я расскажу историю, которая меня самого поразила. Одна моя пациентка, женщина 72 лет, перестала кашлять спустя 3 недели, просто изменив несколько привычек. Без лекарств, без процедур, только с помощью дыхания, тепла и осознанного отношения к утрам. Когда я увидел, как сияют ее глаза, я понял. Иногда простые вещи дают результат, который медицина не может объяснить формулами. А вы замечали, как часто мы воспринимаем кашель как нечто обычное? «Возраст, что поделаешь», — говорим мы. Но я умоляю, не игнорируйте это. Ведь за простым кашлем может скрываться начало больших перемен в организме. Перемен, которые можно повернуть в лучшую сторону, если вовремя понять сигнал. И знайте, самое простое, но по-настоящему меняющее жизнь, я скажу только в конце этого видео. Поэтому оставайтесь со мной, впереди я расскажу, почему слизь появляется именно после 60, что запускает этот процесс и как помочь организму очиститься естественно, мягко и навсегда. Когда человек молод, его дыхательная система словно свежий родник, легкие свободно дышат, бронхи гибкие, слизистая обновляется быстро. Но с годами, шаг за шагом, этот родник начинает заиливаться. Я говорю об этом так, потому что именно этот образ чаще всего помогает моим пациентам понять, что происходит в организме. После 60 лет обмен веществ замедляется, движение становится менее активным, дыхание поверхностным. Легкие работают, но не в полную силу. И то, что раньше очищалось само, теперь застаивается. По моему опыту, основная причина утреннего кашля со слизью не болезни, а именно застой.
Когда человек мало двигается, дышит неглубоко, живет в душных помещениях и редко бывает на свежем воздухе, организм перестает вымывать слизь естественно. Она накапливается, особенно ночью, когда дыхание становится поверхностным, а утром тело делает то, что должно, пытается очиститься. Поэтому первый кашель после пробуждения – это не враг, это утренний уборщик, который трудится за нас. Но со временем этот уборщик становится все настойчивее. Слизь становится густой, тягучей, и человеку кажется, что он простудился, хотя на самом деле организм просто не справляется. И вот тут важно понять, если мы не помогаем себе естественными способами, тело вынуждено переходить в режим хронической защиты. Оно словно говорит «я устал». Однажды у меня был пациент, ему было 71 год. Он всю жизнь работал бухгалтером, почти не двигался, не курил, жил спокойно. Но каждое утро начинал с получасового кашля. Мы долго искали причину, пока не выяснили, что его легкие просто разучились полноценно дышать. Я научил его простой дыхательной практике: 3 минуты утром, 3 вечером. Через 10 дней он сказал: «Доктор, я впервые за много лет проснулся без кашля». А через месяц кашель исчез полностью. А сейчас я расскажу то, что многие недооценивают. Слизь в организме появляется не только из-за дыхательных путей. Она образуется и в пищеварительной системе, особенно если человек часто ест поздно, злоупотребляет сладким, мучным, молочным. Все это усиливает выработку слизи, которая потом выходит через бронхи. Поэтому, если вы замечаете, что каждое утро чувствуете тяжесть в груди и потребность прокашляться, посмотрите не только на легкие, но и на свой рацион. Психика тоже играет огромную роль. После 50, а особенно после 60 лет, многие люди живут с внутренним напряжением, тревогой, усталостью, чувством, что жизнь проходит слишком быстро. Эти эмоции, как ни странно, напрямую влияют на дыхание. Когда человек тревожится, он дышит чаще, но мельче. Легкие как будто не расправляются до конца, и слизь не успевает выводиться. С каждым днем она скапливается, превращаясь в ту самую утреннюю плотность в груди. Мудрость приходит с годами, но ее можно усилить простыми шагами, вниманием к себе. Я часто повторяю своим пациентам: не боритесь с кашлем, помогите телу очиститься. Слизь – это не наказание, а напоминание. Напоминание о том, что нужно остановиться, подышать глубже, выйти на воздух, выпить теплой воды, согреть себя изнутри. Поверьте, когда человек начинает это понимать, его дыхание меняется. Он словно заново учится дышать не только легкими, но и душой. Ведь дыхание – это то, что связывает нас с жизнью. И если мы начинаем дышать правильно, жизнь снова течет свободно, без застоя, без кашля, без этой постоянной тяжести в груди. В следующей части я расскажу о первом ключевом шаге, который помогает мягко и естественно очищать бронхи, не используя лекарства. Это простая привычка, доступная каждому, но именно она способна буквально за неделю облегчить дыхание и уменьшить утренний кашель. Я часто говорю своим пациентам: прежде чем искать лекарства, научитесь правильно дышать. Может показаться, что это слишком просто, но именно в простоте самая большая сила. Первый ключ к тому, чтобы остановить ежедневное откашливание слизи после 60 лет – это дыхание. Не то, которое мы делаем автоматически, а осознанное, глубокое, мягкое, очищающее. Поверьте, за 36 лет практики я убедился – легкие, если им дать возможность работать, способны сами восстанавливаться. Но большинство людей после 60 дышат лишь верхней частью грудной клетки. Воздух не доходит до нижних отделов легких, где чаще всего и скапливается слизь. В итоге бронхи словно застаиваются, как тихая заводь, и утром телу приходится прилагать усилия, чтобы вытолкнуть накопившееся. А теперь я расскажу то, что многие недооценивают.
Правильное дыхание – это не только про кислород, это про очищение. Когда человек делает медленный вдох через нос, задерживает дыхание на пару секунд и мягко выдыхает через рот, бронхи естественно расширяются и сжимаются, как губка. Этот процесс помогает вывести слизь, улучшить кровообращение и, самое главное, снять спазм, который мешает легким очищаться. У меня был пациент, мужчина 74 лет. Он кашлял каждое утро вот уже 20 лет. Я предложил ему простую практику. Каждое утро, сидя на краешке кровати, делать 10 глубоких вдохов и выдохов. Медленно, спокойно, с легким шумом. Через неделю он позвонил мне и сказал: «Доктор, я стал просыпаться без кашля, как будто легкие вздохнули впервые за годы». И я поверил ему, потому что видел это много раз. По моему опыту, даже 3 минуты правильного дыхания утром дают результат лучше, чем многие сиропы. Ведь лекарства лишь подавляют симптом, а дыхание учит тело само себя исцелять. Кровь насыщается кислородом, слизь становится более жидкой, выходит естественно, без мучительного кашля. Появляется легкость, энергия, а вместе с ней ощущение молодости. Попробуйте сделать это прямо завтра. Проснувшись, не тянитесь сразу к телефону, не вставайте поспешно. Просто сядьте, расправьте плечи, сделайте медленный вдох через нос, будто вдыхаете свежий утренний воздух. Задержите дыхание на 2 секунды и плавно выдохните через рот. Повторите 10 раз. А если добавите к этому легкое подтягивание, вращение плечами и несколько шагов по комнате, вы уже помогаете своим легким начать день правильно. А сейчас я скажу вещь, которая может изменить ваше утро навсегда. После дыхания обязательно выпейте стакан теплой воды, не горячей, не холодной, а именно теплой, примерно как температура тела. Это разжижает слизь и помогает организму мягко вывести все лишнее. Многие мои пациенты говорят, что уже через 3-4 дня у них становится легче дышать, исчезает утренняя тяжесть и першение в горле. Я умоляю, не откладывайте, попробуйте хотя бы неделю. Не нужно ничего сложного, никаких тренажеров или лекарств. Только дыхание, вода и немного внимания к себе. Это бесплатно, безопасно и, что самое важное, дает телу понять, что вы с ним в союзе. А дальше я расскажу о том, что помогает не только душе, но и буквально замедляет старение мозга. Ведь дыхание очищает тело, но есть еще один естественный способ, который очищает мысли, укрепляет сосуды и делает человека спокойнее и моложе. И именно о нем во второй части, где я открою второй ключевой элемент здоровья после 60 лет. Если дыхание очищает тело, то движение очищает жизнь. И это второй ключевой элемент, который я хочу сегодня раскрыть. Поверьте, за 36 лет практики я видел сотни людей, которые избавились от хронического утреннего кашля не таблетками, не процедурами, а простым движением. Казалось бы, как оно связано со слизью, но связь прямая и глубокая. Когда человек двигается, в его теле начинают работать естественные механизмы очищения. Кровь циркулирует быстрее, легкие наполняются воздухом глубже, а бронхи словно расправляют крылья. Даже легкая прогулка по дому после пробуждения помогает слизистой обновиться и вывести все, что скопилось за ночь. А если добавить мягкие упражнения, подтягивания, повороты туловища, легкие хлопки по груди и спине, то дыхание становится полнее, а кашель постепенно уходит. Я помню одну женщину, ей было 69 лет. Она приходила ко мне с жалобами. Каждое утро густая слизь, чувство тяжести в груди, одышка. Она принимала лекарства, но без результата. Я спросил: «Вы двигаетесь по утрам?» Она ответила: «Нет, боюсь устать». Я научил ее простому ритуалу. Каждое утро открывать окно, подойти к нему, сделать 5 глубоких вдохов, потянуться к небу и пройтись по комнате хотя бы 5 минут. Через 3 недели она пришла с улыбкой и сказала:
«Доктор, я теперь не кашляю и просыпаюсь с легкостью». Вот что делает движение, оно возвращает телу жизнь. А сейчас я расскажу то, что многие недооценивают. Когда человек долго сидит, особенно пожилой, в нижних отделах легких застаивается воздух, там же скапливается и слизь. Эти участки перестают полноценно участвовать в дыхании, и именно из-за этого утром возникает кашель. Движение, даже самое мягкое, помогает включить эти зоны в работу, словно открывает забытые двери в доме. По моему опыту, если человек после 60 начинает каждый день ходить хотя бы по 15 минут, его дыхание становится глубже, слизь уходит, а вместе с ней уходит и тревога. Ведь движение влияет не только на легкие, оно напрямую связано с мозгом. Когда мы двигаемся, усиливается кровоток, мозг получает больше кислорода, а значит, память становится яснее, настроение устойчивее. Это буквально замедляет старение мозга. Я часто наблюдаю, как у людей после нескольких недель таких легких прогулок улучшается не только дыхание, но и взгляд. Глаза становятся живыми, появляется уверенность, исчезает сутулость. Ведь тело и разум – единое целое. Когда человек начинает двигаться, он словно снова чувствует себя хозяином своей жизни. И если вы думаете, что поздно начинать, не верьте этому. Я видел мужчину 83 лет, который каждое утро делал 10 шагов по коридору, а через месяц уже гулял во дворе. Его кашель исчез, дыхание стало ровным, а сам он сказал: «Доктор, я чувствую себя моложе на 10 лет». Поэтому, пожалуйста, не игнорируйте этот совет, не нужно спортивных подвигов. Достаточно теплого движения с любовью к себе. Пройдитесь по комнате, расправьте плечи, дайте легким шанс расправить крылья, и вы почувствуете, тело благодарит вас. Но есть еще один момент, который люди часто недооценивают, и он может буквально разрушить человека, если его упустить. Это то, что я называю тихой ловушкой зрелого возраста, состояние, которое делает даже здоровое тело слабым. Я расскажу об этом в следующей части, в третьем совете. Это то, что нельзя увидеть, но можно почувствовать, и именно оно порождает хронические болезни и постоянный кашель, если не обратить внимание вовремя. Я обещал рассказать о том, что часто разрушает человека тихо и незаметно. Это не болезнь, не вирус, не возраст. Это привычка жить с внутренним напряжением. Поверьте, за 36 лет практики я убедился, именно постоянное, едва ощутимое беспокойство разрушает дыхание сильнее, чем любые болезни. Когда человек тревожится, сжимается не только сердце, но и грудная клетка. Легкие начинают работать поверхностно, дыхание становится частым и неглубоким. В результате слизь застаивается, бронхи перестают очищаться, а утренний кашель становится спутником нагады. Я видел это сотни раз. Люди приходят с жалобами на слизь, а на самом деле им нужно не лекарство, а покой. Ведь организм не может очищаться, когда живет в постоянной защите. Страх, обиды, чувство одиночества – все это сжимает человека изнутри. Особенно после 60, когда дети выросли, работа позади, а внутри будто пустота. Тело чувствует это и реагирует. Дыхание становится осторожным, как будто человек боится вдохнуть жизнь полной грудью. Я расскажу историю, которая меня глубоко тронула. Ко мне пришла женщина, ей было 73 года. Она кашляла по утрам вот уже 15 лет. Все анализы в норме, легкие и чистые, а кашель не проходил. Мы с ней разговаривали долго, и вдруг она заплакала. «Доктор, я одна. Муж умер, сын живет в другом городе. Я каждый день просыпаюсь с комом в горле». И я понял, это не ком слизи, это ком одиночества. Мы начали с простого. Она стала встречаться с соседками, выходить на прогулку, слушать музыку, которую любила в молодости. Через месяц кашель исчез, без лекарств. Просто потому, что в ее жизни появилось тепло. А сейчас я скажу то, что многие недооценивают.
Наше дыхание напрямую связано с эмоциями. Когда человек спокоен, вдох и выдох становятся длиннее, легкие наполняются, а слизь выводится естественно. Когда человек тревожен, дыхание прерывается, бронхи сужаются, и слизь остается внутри. Поэтому я всегда советую своим пациентам учиться успокаивать себя. Это не сложная наука, а простая, но святая привычка. Вечером перед сном закрыть глаза, положить руку на грудь и сделать 10 медленных вдохов. Почувствовать, как воздух проходит через тело и уносит усталость дня. По моему опыту, те, кто делает это хотя бы неделю, чувствуют не только облегчение дыхания, но и удивительное спокойствие. Уходит тревога, сон становится глубже, а утренний кашель мягче, а потом исчезает совсем. Ведь дыхание – это зеркало души. Когда душа тревожна, легкие плачут. Когда душа спокойна, они поют. Это разрушает человека тихо и постепенно, поэтому я умоляю, не откладывайте. Начните учиться дышать спокойно, жить мягко, не держать в себе лишние эмоции. Плачьте, если хочется, улыбайтесь, если можете, прощайте, если тяжело. Все это очищает сильнее любых лекарств. И вот теперь становится понятно, как все связано. Правильное дыхание очищает тело, движение пробуждает жизнь, а душевное спокойствие открывает путь к настоящему исцелению. Именно эти три элемента соединяются в одну систему, которая позволяет человеку после 60 лет дышать свободно, без кашля, без тяжести и без чувства усталости. И вот три простых шага, которые сохраняют душевное равновесие и ясность ума. Дышите глубоко, двигайтесь мягко и живите спокойно. Это не лозунги, это путь, проверенный временем и жизнью. А теперь самое важное, то, о чем я обещал рассказать только в конце. Это секрет, который я открываю своим пациентам уже много лет, и он всегда производит удивительный эффект. Об этом в заключительной части, где я расскажу о простом, но мощном ритуале, который помогает очистить легкие, укрепить сердце и вернуть телу чувство молодости. Давайте подведем итог. Мы с вами поговорили о 3 простых, но мощных шагах, которые помогают мягко и естественно остановить ежедневное откашливание слизи после 60 лет. Первый – это дыхание, второй – движение, третий – душевное спокойствие. Вместе они создают тот самый фундамент, который поддерживает здоровье, чистоту легких и ясность ума. Я вижу это каждый день в своей практике. Люди, которые начинают дышать осознанно, пусть всего по несколько минут утром и вечером, замечают, как постепенно исчезает тяжесть в груди, как дыхание становится свободнее, а голос чище. Те, кто добавляет к этому немного движения, легкие прогулки, растяжку, плавные упражнения, словно пробуждают в теле жизнь, которую давно забыли. И когда к этому прибавляется душевное равновесие, спокойные вечера, добрые мысли, благодарность, организм начинает работать так, как задумано природой. Поверьте, я видел сотни таких историй. Люди, которые уже почти смирились со своим кашлем, вдруг возвращались к нормальной жизни. Без лекарств, без сложных процедур, без страха. Все потому, что они начали слушать свое тело, а не бороться с ним. Это и есть настоящий путь зрелого человека – не воевать с возрастом, а дружить с ним. А сейчас обещанный бонус. Я всегда даю его своим пациентам, потому что он работает даже тогда, когда силы уже не те. Это простая дыхательная практика, которую можно делать в постели, не вставая. Лягте удобно, закройте глаза. Положите одну руку на грудь, другую – на живот. Сделайте медленный вдох через нос так, чтобы поднялась именно рука на животе. Задержите дыхание на счет 3. Затем мягко выдохните через рот, словно выпускаете пар из чайника. Повторите 10 раз. После этого просто посидите минуту в тишине и почувствуйте, как тело наполняется теплом. Если делать это каждый вечер, слизь станет менее густой, дыхание глубже, сон спокойнее.
Это простое действие помогает легким очиститься, а сердцу отдохнуть. По моему опыту, через неделю таких упражнений у человека появляется больше энергии, он просыпается без кашля, а лицо становится свежее. Это не чудо, это естественная работа организма, когда ему дают немного внимания и любви. И, пожалуйста, не забывайте о мелочах. Они кажутся незначительными, но именно из них складывается здоровье. Ежедневная теплая вода утром, прогулка хотя бы 10 минут, тихая благодарность за прожитый день. Все это создает внутреннее спокойствие, а значит, очищает тело. Берегите себя. Ваше время ценно в любом возрасте. После 60 жизнь не заканчивается, она меняется. И в ваших силах сделать ее легкой, чистой, радостной. Напишите в комментариях, какой из этих советов вам ближе – дыхание, движение или спокойствие. Поделитесь, что помогло именно вам. Пожалуйста, покажите это видео родным и друзьям, возможно, именно им сейчас не хватает этих простых слов. И помните, здоровье не в аптечке, а в вашем внимании к себе. Даже маленькие шаги могут изменить жизнь к лучшему. Подпишитесь, чтобы не пропустить новые беседы о здоровье, спокойствии и гармонии. А главное, живите мягко, дышите глубоко и верьте, в любом возрасте можно начать заново.